Здорово, танкисты! С вами Серега, с вами Индомита. Сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры Мир танков от Lester Games. И сегодня у нас на обзоре легенда советского танкостроения, тяжелого, да. КВ-1, танк 5-го левела, проходная прокачиваемая ветка. Ребята, сегодня гайд и обзор вот на этот мощный агрегат. И прежде чем мы продолжим, конечно же, прожми лайк под этим видео, подпишись на канал, если ты до сих пор это не сделал. Ну а мы с вами начинаем и передаем слово нашему мехводу Петровичу. Итак, господа, Collision модель нашего КВ-1. Ну и давайте начнем с корпуса. Корпус. Есть вот прям нижняя планочка НЛД, и там у нас 168. Нифига себе НЛД. На 5-м левеле. Ладно, основная часть бронеплита НЛД у нас 87. И, конечно, не назвать прямо лютой броней. НЛД у танка достаточно, посредственная. Вот. Центральная часть уже луч 115, 110. Вот эта вот часть ВЛД тоже не назовешь супер бронированной, да, 50. Ну что это такое? Приведенки 57. Подбашенная рубка тоже 80. В целом у нас только вот башня. Маска орудия под стволом 110, над стволом 141 и 110 справа и слева от ствола. Есть вот тут уже краевые побольше. Вот эти места у нас 128. Здесь у нас 118, 400 даже есть, 230. Ну, как для 5-го левела, башня достаточно с маской крепкой. И это надо учитывать, когда отыгрываете. Надо прятать корпус и играть от башни. Потому что, 80 и 58 назвать лютой броней нельзя. 75 у нас борт, ребята, это на 5-м левеле один из королей танкования от борта. Ну, вы посмотрите, приведенки 300 с лишним и привет, не пробьешь. Даже перекручиваем борт, и все равно нас не могут пробить. И вот так мы перекручиваем, и здесь черти сколько брони. Это просто король на 5-м левеле танкования от борта. Что касается модулей. Есть у нас вот такая вот пушечка 6-го левела, да, с альфой в 160, бронепробитием 120-161 на голде. И некоторые люди, я уж точно знаю, ездят на этой на фугасной пушке. Даже когда-то я снимал обзор на этом танке, на такой пушке. Я не рекомендую эти пушки на эту машину ставить, ни верхнюю, ни вот эту. А идем через топовую башню, которая, кстати, нам прибавляет брони во лбу и по бортам. Вот, и, по-моему, даже улучшает обзор, да? Нет, обзор такой же. Но нужна нам пушка вот эта, 85 миллиметров, 160 альфа, как я уже говорил. Кстати, 280 на фугасе с бронепробитием 43. Какие-то мягкие цели можно даже и пофугасить. Вот, 5 секунд. Представляете, 5 секунд пушка заряжается, это на стоке. 1920 у нас ДПМ, 0.42 точность, не самое лучшее, да и время сведения тоже ближе к некомфортным 2,9 секунды. Но в целом этому танку, на мой взгляд, лучше всего подходит именно этот ствол. Также обязательно качайте топовую рацию, топовый двигатель, танк медленный, нам надо как-то передвигаться и желательно побыстрее. И, конечно, чтобы на месте крутиться топовую ходовую. По оборудованию рекомендую на эту машину ставить закалку, ставить турбину и досол. По снарядам, основной снаряд у нас бронебойный, летит 800 метров в секунду, не назвать это быстрым, но в целом сойдет. Подкалиберный у нас голдовый снаряд, и он летит почти к 1000 метров в секунду. Фугасный у нас летит так же, как бронебойный, 792 метра в секунду. По снаряжению ремку, аптечку, автоматический огнетушитель ставьте. 5 членов экипажа, полноценный экипаж у нас. Перки наблюдайте перед собой в таблице. Итак, по плюсам и минусам. На топовом орудии наша огневая мощь это сплошные плюсы. У нас самое главное в перестрелке с себе аналогичными пятыми, там, либо старше шестыми, или даже вы будете попадать иногда к 7-м левелам, да, у нас хорошее бронепробитие на топовом орудии, и это важно. Есть минимально комфортные УВН, достаточно быстрые снаряды, ДПМ у нас 2500, неплохая, как для тяжелого танка, точность, и более-менее комфортное время сведения орудия. По ХП у нас на закалке все хорошо, как для 5-го левела, 910 хеллпоинтов. Вот. По мобильности, даже на турбине мы едем вперед 38, всего лишь 12 назад у нас
Почти 11 лошадей на тонну, удельная мощность. Мало. Танк медленный, даже с турбиной едет крайне хреново. Ничего с этим вы не поделаете. По обзору 350 метров, танк слепой, ничего с этим тоже не поделаешь. Ну, как, в принципе, для 5-го левела сойдет. Хотелось бы больше, но сойдет. Вот. Броня, пушка, в основном пушка на этой машине, кстати, как это не смешно, но и есть броня в башне. Поэтому уже предлагаю, давайте уже отправляться в бой, посмотрим, а собственно, что умеет КВ-1. Погнали. Так, господа, обзор боем КВ-1. Попали против 6-х левелов. КВ-1, смотрите, со стволом нефугасным смешно, да, выглядит? Так, ну чё, с шестерками сейчас будем драться на нашем КВ-лоиде. Имба. Люблю КВ-1. Не, ну КВ-2 с таким стволом похож на птичку калибри. Посмотрим, кто тут действительно стальной охотник. Да, сейчас проверим. Красивый, мощный танк. Да, дорогие друзья? А где мои-то? Где все тяжелые танки? Сны видят, что ли? Вы представляете, вообще никто не едет на наш фланг. Ой-ой-ой, как же вот с союзниками не везет просто. Броня не пробита. Квасулечка. У них тоже особо не спешат, смотрю. А где противники все? Что за прикол? У них тяжелые танки. На правом фланге он один играет. Смешно. Очень смешно. Ну, адекватно нету никого. Охереть. Ага. Жалко. Охереть. Вошло как в масло! Вот это очень неприятное попадание, очень! Пошло! Попадание по модулю. Попадание по модулю. Что такое? Мне их даже немножко жалко. Но что поделать? Снаряд отскочил! Этот навоевался! Убили.
Попадание по модулю. Хороший урок этому выскочке. Взорвался. Так, ну косарь 200 дали. Взорвали. Взорвали. Ну 1400, ну сойдет. Ну что, на пятерке же воюем, ребят. Ну что, наглеть-то не будем. Правильно. Ё-моё, как всех взрывает тут сочно. Не, уже не постреляем. Ну все, ребят, 1400 урона у нас. Ну, сойдет. Сойдет. Мы свою роль на фланге тяжелых танков сделали. Повоевали там, так сказать. Постреляли. Продавили. 1400. Понятно, что не прям ах, как много. Ну, надо стараться с 2 своих хп давать. А мы в этом бою вот не дали, да. 2 своих хп 1800. Вот так. Значит, получается, плохо сыграли. А вот ВК 3001 аж хорошо. 5 фрагов на 3600. Вот красавчик. Не то, что мы заняли 2-е место. Но в целом танк все равно очень хороший. И рекомендую играть на нем только на этой пушке. Да, у нас есть броня, есть хорошее, точное, пробивное, самое главное, орудие. Пробивное, да. Будете попадать к 6-м, к 7-м левелам и будете их пробивать на голде. Вот так вот. Ребята, по 5-бальной системе машину ставлю, ну, как минимум 4 с маленьким минусом. Все-таки, да, есть у нас вот такие приколы в минус 7. Хотя минус 7, чуть не минус 6. Вот. Ладно, 4. У кого есть в ангаре КВ-1, пишите свои комментарии, как вам эта машина, на каком оборудовании катаете, как в целом ветка, как эта машина. Вот. Конечно же, прожимайте лайки, подписывайтесь на канал. Танк в целом хороший. Я вам хочу сказать, до скорых встреч. Пока-пока. Поддержи брата-танкиста лайком под этим видео, подпиской на канал, ну и, конечно, прожми колокольчик, чтобы быть в курсе всех новых стримов и самых последних обзоров по нашей любимой игре.